Сказка «Паровозик-перевозик». Паровозик-перевозик, всех он возит. Всех он просит, подвезти ли вас корова? А корова: я готова. Вам до леса? Мне до хлева. Это прямо и налево, там и хлев. Едет лев. Едет слон в 40 тонн. Еле слон влез в вагон, занял сразу 40 мест. Мишка влез, едет в лес, а оттуда в Бухарест, а оттуда в Бухару. Паровозик весь в пару. Паровозик-перевозик, всех он возит, только спросит: вам куда? Кут куда? Куры заняли места. Едут куры, петухи, едут в город петушки. Едут все зимой и летом, и при этом по билетам. А утенок: кряк-кряк, я поеду так-так, без билета, без билета. Паровозик: как же это? Ду-ду-ду-ду-дудки, зайцем едут утки. Заяц обижается: что меня касается, я всегда зимой и летом еду только по билетам. И козел в беретике тоже взял билетики, целых 2. И сова для себя и дочки в сереньком платочке, и сидячий, и лежачий, полный взрослый и ребячий. А утенок: кряк-кряк, то есть если так-так, мне билетик дайте тоже, я хороший, я хороший. Вам куда? До пруда. Вам туда-обратно? Да, поезд электричка, очень он гудит, на кого-то лично очень он сердит. На того, который, стоя на пути, тем, кто очень скорый, не дает пройти. Это не величко? Или это слон? Может, электрички и не видел он? Я не знаю точно, зебра ли, варан. Знаю точно вот что, просто он баран. Вот мы едем и сидим, вот сидим и вот мы едем. И в окошко мы глядим, интересно, что мы встретим. Вот густой зеленый сад, вот завод с большой трубою. Вот уехал он назад и трубу увез с собою. Вот дорога в ночь, в ночь. Мы из ночи прочь, прочь. Удивились мы слегка, позабыли мы тревогу. В синем небе облака, ночь была совсем немного. Вот дорога под мостом, под толпою пешеходной. На мосту она потом, над трубою пароходной. На мосту вагоны пляшут, блещет речка под мостом, парусами речка машет, поезд ей махнул хвостом. Туки-туки-туки-тук. Что это? Ковер зеленый? Это луг, зеленый луг. На лугу скакал теленок. Хорошо бы с ним скакать, хорошо бы с ним побегать. Сколько можно повидать, если в поезде поехать? Вот и сказки конец, а кто слушал, молодец.